Я приветствую вас, уважаемые друзья! С вами на связи Оксана Пилипчук. И сегодня у нас денежная ключ-медитация 7-го лунного дня. Это лунный костер богатства. Сядьте, пожалуйста, удобно, расслабьте шею, опустите спокойно плечи. Все ваше тело расслабляется, потому что просто сейчас вы позволяете ему расслабиться. Расслабляются мышцы вашей спины, расслабляются коленки, и вы ощущаете, как расслабились ваши ноги. Сделайте вдох и выдох. Вдыхайте носом, выдыхайте через рот. Снова вдох и выдох. И каждый раз, когда вы делаете вдох, вы ощущаете, как вдыхаете живительную энергию, которая наполняет вас с каждым вдохом. И это происходит все больше и больше. Просто представьте, вообразите, как при каждом вдохе в вас входит универсальная энергия, белоснежный луч света, наполненный живительной энергией. И в то время, как вы дышите, представьте себе, вообразите, как под вашими ногами раскрывается пространство, которое показывает вам нашу Мать-Землю. И вы видите в этом пространстве голубой луч света, который крутится под вашими ногами. Сейчас вообразите, как этот голубой луч света вливается в вас через ноги. И вы видите, как, вливаясь в ваше тело, голубой луч света расширяется все больше и больше, входя в ваше тело через ступни ног. Это энергия Матери Земли, которая укореняет вас с Матерью Землей. И сейчас вообразите, как эта энергия Матери Земли поднимается по вашему телу, по ногам вверх и заполняет ваше тело. Она опускается по рукам до кончиков пальцев, наполняет шею, заполняет голову. И сейчас представьте, как этот голубой луч света выходит из макушки вашей головы. И вообразите, как вместе с лучом света выходите из макушки вы. Вообразите себя маленькой-маленькой, и вместе с лучом света выйдете из макушки головы. И вы попадаете вместе с лучом света в золотистый шар. Сейчас вообразите, как этот золотой шар с вами внутри быстро поднимается наверх к Луне. Этот шар точно знает дорогу. Все наше путешествие защищено светом Творца и его энергией любви. Все, что с вами происходит, происходит абсолютно безопасно и самым наилучшим божественным образом. По прямой поднимается золотой шар с вами внутри. Он быстро поднимается и отдаляется от Земли все выше и выше. И вы чувствуете, что вы защищены в этом золотом шаре. Посмотрите вверх, и вы видите, что вы выходите за пределы галактики, за пределы Вселенной. Вы прекрасно это видите. Но вы продолжаете подниматься выше и выше. И, находясь в этом золотом шаре, вы продолжаете смотреть вверх, и там вы видите лунную дорожку света. Вы четко ее видите. Это ваша лунная дорожка. Это лунная дорожка богатства, заряженная силой Луны. Вы видите невообразимо прекрасный свет. Вы движетесь в золотом шаре по этой манящей лунной дорожке, и вы продолжаете подниматься все выше и выше. Ваше дыхание спокойное и неторопливое. И вот вы уже находитесь на поверхности Луны, и золотого шара больше нет. И сейчас вы стоите на лунной поверхности, и перед вами несколько костров, выложенных по кругу. Пока они не горят, но уже готовы к этому. Костер и его пламя способны радикальным образом менять жизнь. Следует помнить, что стихия огня
отвечает за наши действия. В огне сгорают проблемы, пламя очищает, и в том числе и от материальных неурядиц. Итак, перед вами несколько костров, выложенных по кругу. Каждый из них символизирует определенную вашу проблему. Тот, что расположен на севере – безденежье. Тот, что на юге – отсутствие интересной работы. Тот, что на востоке – долги. Тот, который на западе – означает отсутствие материальных перспектив. А в центре расположен самый большой костер, на котором вам предназначено сжечь неуверенность в собственных силах. И сейчас вы стоите внутри круга из костров, и в руках у вас горит маленький огонек. И он ощутимо теплый. Начинайте потихоньку раздувать его. И вы видите, как он становится все больше и больше. И теперь поднесите этот огонек к северному костру. И пусть пламя огня поглотит своими языками ваше безденежье. Немного побудьте около этого костра, понаблюдайте за огнем и переходите к южному костру и разожгите этот костер, поднеся огонек, который находится в ваших руках. И пусть на этом костре сгорит отсутствие интересной работы. Тоже постойте около этого костра, понаблюдайте за пламенем огня и медленно, не торопясь, перейдите к западному костру и разожгите этот костер, тоже поднеся огонек, который находится в ваших руках. И пусть на этом костре сгорит отсутствие материальных перспектив. Немного побудьте около этого костра. Прочувствуйте, как что-то уходит из вашего пространства. И перейдите к восточному костру и разожгите этот костер, поднеся огонек, который находится в ваших руках. И пусть на этом костре сгорят все ваши долги. Немного побудьте около этого костра, и после этого перейдите к костру, расположенному в центре круга. Костру, на котором предназначено сгореть в вашей неуверенности в собственных силах. И разожгите этот костер, поднеся огонек, который все еще находится в ваших руках. И теперь внимательно посмотрите на огонь. Пусть пламя поднимается все выше и выше, заполняя вас изнутри. Почувствуйте, когда пламя разогреет ваше тело. Пусть энергия богатства в нем буквально закипит. Особенно разогрейте солнечное сплетение. Затем центр груди. Внимательно посмотрите на очистительные костры богатства и впитайте в себя их образ. И пусть пламя охватит вас вокруг, со всех сторон. Вам хорошо внутри этого костра, вам тепло, вам комфортно. Вы и есть этот костер, и костер есть вы. Неприятные ощущения в теле, память о неудачах и проблемах сгорают без следа. Некоторое время побудьте в этом состоянии. Запомните ощущения в теле. Мысленно повторите про себя: лунный костер богатства, тебе отдаю я свои проблемы и невзгоды. Уничтожь их в своем очистительном пламени. Да будет так. И пусть эти слова станут для вас маячком,
Постепенно уменьшайте высоту, постепенно уменьшайте силу и мощь пламени. И пусть это пламя сейчас уместится внутри вас, затем окажется в ладонях и превратится в маленький огонек. Сделайте глубокий вдох и медленный выдох. Еще раз глубокий вдох и медленный выдох. И сейчас время пребывания в этом пространстве подошло к концу. Мы заканчиваем путешествие и возвращаемся в наше настоящее. Посидите еще немного. Ощутите себя. Сделайте глубокий вдох, медленный выдох, еще раз вдох, выдох. Откройте глаза. Проговорите «Я здесь и сейчас». И можете медленно вставать. Я благодарю вас. С вами была Оксана Пилипчук. Помните, что все происходит самым наилучшим, наивысшим благом для каждого из нас. Я приглашаю вас к себе на консультацию по финансовым вопросам в вашей жизни, на диагностику программ, которые есть в вашем пространстве. Мои данные вы видите сейчас на экране. Добро пожаловать! А на сегодня это все. Ждите следующего видео. Пока-пока!